Всем привет, на связи Экосплей, и это ваши любимые 18 стальных колес «Пыль дорог». Продолжаем вести всякую фигню во всякие перди. Поехали. Чем мы везем детали? Куда? В Чихуахуа. Непонятно, почему они Чуауа перевели как Чихуахуа, но делать нечего, придется вести. Поехали. На нашей клевой тачке. Клевый и дорогой груз. На самом деле мне еще, когда я впервые играл в 18 стальных колес, пофиг, «Пыль дорог», очень нравилось вести вот такие вот дорогие грузы. Угадайте почему? Потому что они дорогие. На самом деле, зачастую, как раз вот наиболее дорогие грузы, они самые прикольные бывают. То там всякие детали, то всякие дома на колесах, то какие-нибудь радиоактивные отходы, то какое-нибудь военное имущество. Весело. Тормози! Чуть не въехал. Так, у меня здесь типа ограничения по времени. А я типа уже 5 минут стою на перекрестке. Это типа норм? Я сейчас еще нифига не успею проехать на свой свет. Но когда меня это останавливало? Спросите вы. Будете абсолютно правы. Так. Это может стать непростительной ошибкой. Это чё? А пофиг, сейчас прицеплю. У меня тут важное дело. Давай. Так, заправился. Чуть-чуть повредил груз. Буквально чуть-чуть. Совсем малость. Никто этого даже не заметит. Тачка классная, мне прям нравится. Ну-ка, дай-ка я тебя сфоткаю. Так. Вырубитесь, пожалуйста, камеры. Пожалуйста, все, вырубитесь. Вот как так вот. Красиво. Нравится. Так, теперь надо это все урубить обратно. А чё? Давай стыкуйся. Да стыкуйся, говорю. Отлично. Поехали. Остался всего день, но я думаю, я успею. Это не такая уж и проблема в этой игре. Вот со временем здесь никаких проблем нет. Какие вообще проблемы в этой игре есть? Никаких, она идеальна. Вот казалось бы, какое у следующей игры пафосное название? Конвой, да? Так и представляешь себе, что ты едешь в составе какой-то колонны из дальнобоев. Просто своей компанией занимаешь всю трассу от Вашингтона до Лос-Анджелеса. А по итогу чё? А по итогу ни хрена. Можно я вот сюда перестроюсь? Пожалуйста, спасибо. Спасибо, пожалуйста. Я где-то застрял? Да вроде бы нет. Ну, подумаешь, немножко почесал. А по итогу ни хрена. Невнятные правила. Невнятный геймплей, невнятная графика. Я на это, конечно, жалуюсь каждый раз.
Ага, здесь тоже много оборотов делаешь. Ну ладно, хорошо. Я понял. А где мои зеркала? Вот они. Можно было, наверное, по-другому поехать. Но это как-то, мне кажется, очень долго. А что ж плохого, вы спросите, в игре полный загруз и мужская работа? Ну, в плане графики, да. Они прямо нормальные. Особенно мужская работа. Там графики вообще придраться достаточно сложно. И текстуры достаточно реалистичные. И окружающая среда нормально прорисованы. Но вот по геймплею она так же, как и полный загруз, из себя ничего не представляет. Либо я что-то не понимаю и не разобрался вот в этих всяких множествах иконках ноутбука, где все это может быть поинтереснее. Но я не думаю. Они там особого смысла не несут. О, тетенька, ну-ка подожди, дай-ка я посмотрю на тебя. Да дай посмотрю. Это ж тетенька или дяденька? Наверное, не важно. Так, все, поехали. Ну, раз уж я начал проходить полный загруз, то и буду продолжать его проходить. Хотя это и прохождение назвать сложно. Но сложно. Так, а вы ехать собираетесь? Уже ограничения-то сняты. Поехали. Поехали. Экстремальные дальнобойщики по графике еще лучше. Вот прям графика там норм. Вот прям мне понравилось. Но вот задание... Это прям херня. У тебя карта прям вообще маленькая. Это не то, что там не между двумя городами, а в пределах одного города, судя по всему, или района, или области, или штата. Называйте это как хотите. Сути дела не меняет. И реально никакого разнообразия. Ты мало того, что возишь одно и то же, так ты это еще и делаешь. Вот можешь по 37-й поехать покататься. Сейчас и этот тоже повернет. Ну. Делаешь одно и то же, возишь одно и то же. Так и маршруты одни и те же. Никакого разнообразия. Это удручает. По сравнению с такими, можно сказать, открытыми игровыми мирами, как это есть. Да начиная с самой первой серии игр, то становится понятно, что все достаточно грустно. Ну, видимо, разработчикам уже было лень как-то дальше прорабатывать концепцию этой серии. Они просто забили и начали считать сначала. Ну, про Euro Truck Simulator 1 я особо плохого ничего сказать не хочу, поскольку я в него не играл. Ха! Но дело даже не в этом. Все-таки Европа — это, считай, сама по себе уже концепция новая, свежая. Свежий взгляд. Новые дороги, новые города. Да и правила дорожного движения там отличаются от американских. Поэтому да. Не знаю, что произошло с первым Euro Truck симулятором, что его пришлось потом переиздавать под второй игрой. Что там написано? Автосервис. Прикольно. Так, в чем проблема этого мужика, я не понимаю. Мне ехать еще хрен знает сколько, а я тянусь за ним. Хватит, наверное, достаточно. Может быть, это происки конкурентов? Меня хотят затормозить? Ну, я не поддамся.
Есть у меня, конечно, предположение, что с первым Euro Truck симулятором случился American Truck симулятор. И поэтому вторую игру подогнали под геймплей American Truck симулятора. Не знаю, возможно, из-за того, что когда-нибудь они объединятся в одну игру, но это, конечно, вряд ли. Когда такое вообще случается? Так, мне надо вот этого быстренько обогнать. Спасибо, что ты меня толкнул. Спасибо, что ты не затормозил. А действительно, а что это он должен тормозить-то, да? Ну так-то да, я еду по встречке. Ну, у него-то тоже голова должна быть на плечах. И... Так, а как мне отсюда потом выехать? Типа по прямой, да? Ну ладно. Зря я вообще там поехал по этой дороге. Через эти перди. Так, я не буду ждать. Я вот так вот, оп, оп. Но по итогу разработчики все равно попытались... Тихо, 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 тихо. Попытались второй раз войти в одну и ту же реку, выпустив American Truck Simulator. В принципе, игра-то неплоха для своего жанра. Единственное только... Вот это вот... Политика с кучей дополнений. Ну, то есть, по факту. Вот по факту. Если ты покупаешь игру в стоке, то у тебя там, ну, то ли 2, то ли 3, ну, в общем, небольшое количество штатов. И по факту ты покупаешь первые 18 стальных колес. Ну да, с большим количеством городов, с большим количеством дорог, грузов, с лучшим графонием, но все равно. И по факту-то, по количеству штатов, они к 2021 году, за 5 лет разработки, а Euro Truck Simulator, если мне не изменяет память, выпустили в 2016 году. За 5 лет они даже половину штатов еще не охватили. Это грустно. Да, возможно, европейский рынок больше. И они всецело погружены именно в Euro Truck симуляторе. Так, а это что тут? Минуточку. Так, магазины грузовиков. Да, этот открыт. И денег оттуда, скорее всего, льется больше. Но не факт. Это всего лишь мое предположение. Да что ты дергаешься-то, ё-моё. Так, успею ли я за 11 часов? Да, должен успеть. Я очень много времени потратил на поездку по 37-му шоссе. Так, здесь будет скоро поворот. Я тебя не вижу, но я тебя посигналю. Вот тут 110 можно развить. Только непонятно 110 чего, каких попугаев. У меня на 80 миль в час спидометр заканчивается. Да-да-да-да-да, понятно.
Вот это я понимаю дорога. Чё, у меня фары горят, что ли? Да нет, вроде вырубил. Главное, ничего важного не проехать. Там, видать, какая-то база была. Склад. Я не знаю, как это еще назвать. Единственная проблема у товарищей, как они там называются? Чего там? Если я тыкну, что произойдет? Так, запишусь-ка я. И тыкну вот сюда. А, на сайт перекидывает, ладно. Creative Enthusiasts. Unique Technology. Great Community. Ну, в принципе, да, это про них. Это про них. Ну-ка, подожди. Верни мне игру, пожалуйста. Так, а ты записываться-то будешь? Слышь? Ты тут действуешь? Скажи, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, что ты... Да, ты действуешь. Ох. Так вот, товарищи чехи. CCC. Как там? SCC. Software. Так, вроде. Поеду я по городу. Не поеду я туда. По этой трассе. Еще потом непонятно, как оттуда выруливать. Я тут уже как-то катался. Так вот. Единственная проблема товарищей разработчиков — это отсутствие конкуренции. Никто. Просто никто. Больше. Так. Что пошло-то? Что происходит? Давай езжай быстрее. Никто больше, короче, не хочет производить вот такие вот транспортные симуляторы. Конечно, там в этом вроде году выходит или вышла еще какая-то игра, посвященная дальнобойщикам на Аляске. Мне кажется, это стоит посмотреть. Если эта игра будет хороша, то, возможно, это как-то подтолкнет чехов что-то поменять в своей политике. Но я сомневаюсь в этом. Потому что Аляска — это все-таки не США. Кому она интересна? Так же, как вот мне не интересно сейчас стоять тут на светофоре. Чё случилось-то? Чё? Алло. Алло, не тормози, пожалуйста, игра. Алло. Не глючь, пожалуйста. Чё началось-то, ё-моё? А реально, а чё началось-то? Ну-ка. Ты меня, что ли, тут барагозишь? Давай я тебя закрою. Ну-ка, диспетчер. Чем мне диспетчер скажет? Кто меня тут чё жрет? Так, процессы. Так, ну вроде пока никто. Но я это сейчас буду отслеживать, так что ты меня не балуй. Запишусь на всякий случай, а то мало ли прогресс потеряю. Ох, ё-моё. Типичное утро понедельника, да.
Так, ну, кроме игры, больше никто ничего не жрет. Непонятно. Давай расчехляйся уже. У меня, конечно, не 380-я карта, но для такой игры... Тихо, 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 тихо. Для такой игры ее должно с головой хватать-то, алё. Может быть, это Steam? Нет, это не Steam. Steam вообще сейчас ничего не потребляет. Так, ну-ка давай-ка я сейчас сделаю запись. Выход. Так, ну-ка, что там? Всего вроде должно хватать. Что тебе не нравится? А ну-ка давай. Так. Да ну не, бред же. Это чё? Ты-то вообще тут ни на что не влияешь. Ладно, еще раз запустим. Так. Надо чайку хлебнуть. Ну давай не говори, что ты сейчас зависнешь, ну. Не нравится мне это колесико. Ну и чё? Ну вот и все. Ну и нормально. Ну и в чем была проблема? Хрен его знает, да? Где-то урон нацеплял. А, на пофиг. Хотя, что тут единственная дорога? Где склад? Вот он склад. Замечательно. Не вписался. Ладно, ну там снимут 396 баксов. Так. Нормально. Нормально. Даже еще меньше сняли. Зато престиж повысился. Что ж. И опять я, короче, что не сделал? Правильно, не выбрал груз. Так бы уже выбрал груз. Среда. Хм, интересно. Может быть, поспать до четверга, да здесь какие-нибудь новые грузы появятся? Эта штука уже просрочена. Или вот это уже следующая неделя, не знаю. Давайте отдохнем. Тут где-то место для сна есть. Да, вон оно. Не буду пока ничего брать. Сколько? 6 часов и воскресенье? Что? Что? Вообще? Происходит. Обновилась страничка бизнеса. Так. Планирование. Понедельник. Появилось что-нибудь? Атланта.
Далеко и дешево. О, 44 косаря. Еее! 58 косарей. Не хватает рейтинга. 24, 56 тоже не хватает рейтинга. 45. Вот эту штуку возьму. Замечательно. Замечательно. А во сколько я должен забрать? Во вторник? В 2 вечера. Спим до вторника. Вторник, 2 вечера. Все, поехали. И на этой замечательной ноте сегодняшнюю серию, я думаю, можно завершать. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки и всем до следующей серии.